Надо, надо себя, себя понять. по вагончику во время движения запрещено. Надо себя понять. Все, мы на себя смотрим. Максимальное расстояние будет 120 метров между двум кабинкой, кабинкой. Как прекрасен этот мир. Экскурсанты. С левой стороны показался Аюдак, вдоль в береговой линии визит на Курзуфа. По своему происхождению неудавшийся вулкан. Магма не смогла прорвать толщу осадочных пород и образовалась вот такая форма. А вот группа альпинистов поднимается. Посмотрите, в зеленых маскалатах. Видите? Сосна крымская, сосна паласа. Обратите внимание, в каких условиях она растет. Слева зеленый конус горы Магаби. Ее высота 804 метра над уровнем моря. Закладывает уже уши. Да. Делайте, как учат самолет Продувайте через нос. Можете складывать слюну. Можете зевать, но так, чтобы курсоводы не видели. Но есть верный способ. Нужно поцеловать стоящего рядом незнакомого мужчину или женщину. Вы шатаете, вы что? Целовать себе. Тогда спутник либо спутница дает вам либо в ухо, либо облюху, у вас все проходит. Но есть два человека, которые вагончики делают это лучше всего. Это проводник и курсовод. У них и опыт побольше, и удар по сторонам получше. С правой стороны вдоль береговой линии сейчас покажут, что две скалы останцы. Паня и Дива. И гора Кошка. Вот она касается визитная карточка Семениза. Мордочка, ухо, шея, а поросшая лесом, дыбленная спина и хвостик вместе. дорога, уходящая к нам. Если кто помнит вот фильм 12 негритят, когда персонажи поднимаются, держать металлические перила к замку, вот эти перила на скале Пани. Или не на скале Дива, А сейчас будет прекрасное зрелище. Мы встретимся с кабинкой. Все налево смотрим. И вот кабинка, смотрите внимательно им просто сказали, что на вино заканчивается.